Привет, друзья! Добро пожаловать на канал Lost Solo, на котором я рассказываю о моем опыте использования портативных и не очень high-end и не очень аудиогаджетов. И сразу к делу. Эти наушники я ждал, причем давно, как только появились слухи об их скором выходе. И то правда, первые в 2020 году полностью арматурные многодрайверные наушники. Не от KZ и партнеров, а от компании, которая производит наушники с очень нравящимся мне звучанием. На этот раз, чтобы продемонстрировать уже не совсем бюджетность, наушники поставляются в большой, практически пустой коробке, правда из дешевого картона. Внутри отвратительный бросовый кабель, 3 пары стандартных амбушюр TRN и неожиданно металлический чехол-коробочка. Так и хочется спросить: TRN, ну что ж вы такой дрянной комплект для приличных наушников сделали? Но, с уважением, спасибо, что сэкономили мои деньги и не заставили их тратить на всякую ненужную ерунду. Дизайн самих наушников тоже не слишком удачен, на мой взгляд. Ну, я не имею в виду цвет, это я сам такие выбрал, хотя некоторые зрители ставили мне на вид несолидность разных цветов. Но черных и солидных наушников у меня много, хочется чего-то веселого и яркого. Так вот, цвет меня полностью устраивает, хотя зеленые VX смотрятся намного красивее. Ну так там и корпус выточенный, а тут штамповка из двух половинок, хотя производитель и заявляет обратное. Ну такое, на мой взгляд. Неплохо, хотя я бы сказал, за последнее время на мой вкус это самый неудачный дизайн у TRN. Претензия та же самая, что была к CCA CA16, к такому звуку очень хочется соответствующий внешний вид. Но в уши TRN BA8 сели идеально и сразу, не пришлось даже возиться с подбором амбушюр и посадкой. Но я, конечно, повозился и подобрал вот таких красавиц в тон. Внутри у них аж по 8 арматурных драйверов в каждом ухе. 3 старых знакомых арматуры 30095, которые воспроизводят высокие частоты, 2 кастомные арматуры 20689 и 2 50060, отвечающие за средний диапазон, и одна полностью кастомная толстушка 22955, играющая бас. Как видите, набор достаточно оригинальный, что еще больше подогревало мой интерес во время ожидания. В корпусе они все собраны пачкой, ничего в звуковод не засовывали, и это хорошо. Обслуживает всю эту толпу трехполосный кроссовер, ну то есть по-нашему эквалайзер. Ключевой момент, кстати, потому что от его настройки зависит звучание очень большой степени. И что все это богатство нам дает? А дает оно великолепный звук. Да, он чисто арматурный, очень светлый, очень яркий, с обилием прозрачных высоких частот, но и середина очень хороша, весомая, но при этом с, я бы сказал, шелковистым звучанием. Ну и вопреки всем сомнениям, бас у TRN BA8 великолепен. Он массивный, но очень четкий, резкий. Панч великолепен, звук нарастает очень быстро, но гасится также мгновенно, если надо. А если не надо, то все послезвучия отыгрываются. Вообще в целом звук весьма агрессивен. Он прям рыкающий такой, дерзкий, бодрый. Сперва даже ошарашивает своей наглостью, но после привыкания и прогрева, хотя и говорят, что арматурам прогрев не нужен, он приходит в норму и больше не пугает. Напротив, доставляет массу удовольствия своим многоголосием, когда каждому инструменту уделяется внимание. И да, саббас есть, но не то чтобы очень протяженный. Более того, я выбрал эти амбушюры не только потому, что они подходят по цветовой гамме. Они довольно заметно смягчают звук, убирают резкость и слегка акцентируют бас. Чрезмерная агрессия сменяется полновесностью. Как многие чисто арматурные наушники, TRN BA8 тоже очень хорошо реагирует на правильно подобранные амбушюры. По жанрам я бы не сказал, что они всеядные. Это тоже не универсальное решение. Вот сразу, фортепиано они передают изумительно, великолепно, идеально, бесподобно и так далее. Мой любимый концерт в Кёльне звучит так, словно я сам в зале сижу. Слушал на iBass DX160 и остался в полном восторге. Потом слушал на всем, на чем только можно, и не разочаровался.
Dama Beats трек Смуки просто завораживает. Сочетание упругого резкого баса и мелодии на высоких средних звучит, как будто по нему настраивали наушники при разработке. Тяжелый рок, наоборот, не самое сильное место этих наушников. Вот, например, Children of Bodom, Mask of Sanity, актуально, кстати, со стоковыми амбушюрами, которые никак не гасят высокие частоты, скоростные гитары часто сваливаются в кашу и теряют вес, хотя сохраняют агрессию. Но с правильно подобранными амбушюрами все становится намного лучше. Ради справедливости, сама музыка записана довольно плохо и грязно, я сознательно подобрал такой пример. Но тем не менее, на мой взгляд, это не тот жанр, ради которого есть смысл покупать эти наушники. А вот прогрессив рок как будто создан для TRN BA8. Слышно все максимально. Gentle Giant, Fanny Way хочется переслушивать многократно. Ну и дальше логичный и плавный переход к джазу. И вот тут-то я отвел душу. В последнее время я очень полюбил релизы лейбла ECM, там уделяют качеству звука много внимания и не зря. С этими наушниками я слушал давно выученные до ноты мелодии из альбома 10 Trio Helge Line и открывал для себя что-то новое. Серьезно, на этом холодном скандинавском джазе само звучание целого оркестра хорошо настроенных арматур доставляет эстетическое наслаждение. Или вот взять Neil Cowley Trio, альбом Touch and Flee. Детализация, сцена и отыгрыш инструментов просто гениальны. Блюз тоже воспроизводится неплохо. Альбом Riding with the King Эрита Клэптона и Биби Кинга звучит открыто и чисто. Касательно источников, то я не заметил особых предпочтений, наушники очень чувствительные, поэтому и скромный внешний ЦАП и Bluetooth гарнитура вполне с ними справляются. Правда, вот кассетный плеер это не их совсем. Что ж, мне звучание TRN BA8 понравилось, и даже очень. То есть в мой текущий топ-5 они попали без вопросов. Но есть одно замечание. Как я уже говорил с опасением, TRN, создав ряд очень удачных продуктов, двинулись дальше, в более серьезный ценовой сегмент. И на вопрос, а стоит ли TRN BA8 тех денег, что за них просят, я отвечу, что у меня есть в этом сомнения. Дело в том, что, по моему мнению, если включаешь наушники за $300, то от их звучания должен мгновенно наступать оргазм. Если это не так, нет, наверное, я не буду их покупать. Шутка, конечно, но все же я бы сказал, что TRN VX больше заслужили повышенную цену, исходя из сравнения их звучания и их же цены, чем BA8. Конечно, до $300 здесь еще очень далеко, но тенденция очевидна. Да, я, наверное, придираюсь, но это мое субъективное впечатление. Явно напрашивающийся вопрос, а как они в сравнении с BA5? И ответ тут не так однозначен. Выбор арматуры иной, настройка иная, и при всей схожести звучания в силу внутреннего устройства звук все же отличается. Я бы сказал, что BA8 жестче, зато намного шире и глубже сцена, она здесь просто неприлично широкая. У BA8 заметно аналитичнее и точнее подача. Ну и еще мысли вдогонку. Эти наушники не для всех. У них довольно жесткое арматурное звучание с родными амбушюрами, это важно. И если я ждал и хотел этого, то для кого-то такая ситуация может стать сюрпризом. Они очень аналитические, в противоположность музыкальности, и к этому нужно быть готовыми. Причем эта аналитичность хорошо слышна и на низком уровне громкости, и на высоком, за исключением гитарной каши в некоторых композициях из тяжелого рока. Так что никаких рекомендаций, тут уж каждый решает сам. Для меня это получилась очень достойная покупка, хотя и не идеальная, а у вас все может и должно быть иначе. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, не болейте и слушайте хорошую музыку. Плейлист, как всегда, в описании. На этом все. Пока.